И как раз вот о майской атаке россиян в мае-июне, так, так точнее сказать, ее анонсировали. О направлениях, откуда может быть атака, хочу вас спросить. Первое, что волнует многих, это направление северное. Насколько вероятно, что противник вновь может попробовать пойти на Киев, Чернигов? Если не с территории Беларуси, то может быть через суммы тогда на Киев с территории Российской Федерации? Ну, давайте мы методом дедукции от общего к частному, от стратегии к тактике, чтобы было понятно, что я имею в виду. Есть понятие такое законы войны, фазы. Вот если брать сапсы, это синусоиды. Вот сейчас точно такая же ситуация, как у нас была в том году, у нас была в том году высшая фаза, у противника низшая. Сейчас повернулось наоборот. Если сейчас противник не будет проводить активные наступательные действия, то он потеряет активность, потеряет свои возможности для решения тактических, оперативных и, возможно, стратегических задач. Поэтому в любой момент, тут это окно возможности, так называемое, где-то вот конец апреля, середина мая, вот это то время, когда будет всплеск. Еще раз говорю, это не выдумки, это не фантазии чьи-то, это все расчеты. Потому что война – это математика. И математика, имеется в виду, она просчитывается с помощью дифференциальных уравнений. Есть такая военная наука и военное искусство. Военная наука… Это как и математика, физика, химия, это все науки, и военные науки, это все идет в соответствующий расчет. Так вот, согласно, опять же, фазам войны, они должны сейчас предпринимать какие-то действия. Они, кстати, это и предпринимают. Вот видите, эти, кто интересуется, реально, что происходит на фронте, был на начальном этапе, было, если брать с начала года, была проведена, началась классическая воздушная операция, которая шли помощью ракет, крылатых ракет, баллистических дронов, значит, вели атаку на территорию Украины. Потом на линии боевого соприкосновения началось определенное движение. И сейчас вот уже, то было одно, например, Авдеевка или Бахмут, да, на одном месте. А сейчас уже час Авьяр, Красногоровка и, и Очеретина, уже в трех местах потом угледары начинают шевеление, потом начинается шевеление на Купинске. Там хотя немного кисловка, там оно движение такое, ну это тактические участки, но в принципе вот движение иначе давит. давить. Ну, раньше у противника был ресурс на одном направлении, они сейчас стратегически нас втянули уже в битву на двух направлениях. Это Часовьяр и Очеретина, Крачеретина, Новокалинова. То есть на двух участках пытаясь взять у нас цель какая, для чего, для того, чтобы расшатать наши, нашу оборону. Фронт находится в позиционной стадии, для того, чтобы расшатать, найти слабое место, слабость, необходимо бить постоянно в каком-то, ну, как сопротивление материалов, да, если материал, то есть он все время но он в любом случае где-то может быть тресный. Вот получилось, что очередина, ситуация, противник прошел определенное расстояние, там, в принципе, там, по разным данным, 5, 6, 7, ну, до 10 километров. Это не страшно, это, в принципе, для позиционного фронта это не, не, ничего особо нет. Но там опасность в другом. Там опасность в том, что вот это тактическое направление может перерасти в оперативно-тактическое. И противник или на юг пойдет, или на север. Но по всей видимости то, что происходит у Глидар, ой, у Часовьяр, их не атаки, то, по всей видимости, это будет с юга на север для того, чтобы выровнять фронт, так называемое турецкое направление. Турецк, да, там выровнять линию фронта. Поэтому именно оперативная составляющая. Вот это сейчас на данный момент. Вы меня спросили про Харьков. Харьков Я реально... В против, Олег Иванович, в самом начале. Прошло? Про Киев. А, про Киев. про Киев. Про Киев наступление противника маловероятно. Почему? Потому что соответствующих ресурсов нет. Ну, это можно, опять же, я классически воздушной операции говорю, мы же говорим сейчас про наземную составляющую, правильно? Да. Не война в воздухе, а именно наземную да. составляющую. Да. Но война же бывает на земле, в воздухе, на море, в киберпространстве, в электромагнитной сфере вы э, где еще? В информационной сфере. Вот мы с вами ведем передачу, то есть вы ведете передачу, меня пригласили. Мы с вами ведем, работаем, так называем, в информационной сфере. Поэтому войны бывают разные. Поэтому само по себе это маловероятно. Никаких ресурсов пока нету именно связано с наземной составляющей. Теперь переходим по Харьковской, так называемой северной составляющей, северной группировке. Значит, противник создал так называемую группу армий, Групп, ну, группу армии «Север», возглавляет ее генерал-полковник Лапин, ее штатная категория сейчас командующий, командующий Ленинградским военным округом. Это тот Лапин, который известен, и он был тут известен в Харькове, но имеется в виду не Харьковское, в Харьковское направление, когда в втором году в, в осенью... В принципе, мы освободили Харьковскую область, и он там, по всей видимости, командовал. Если мне память не имеет. Так вот, они сейчас создают эту группировку. Группировка где-то будет состоять от 50 до 70 тысяч человек. Но э, для того, чтобы, если что-то думает, тут вот раз создали, и это было две-три недели назад. Сразу же начнут часто придут боеготовность, боевое слаживание, и они будут в высоком уровне боеготовности. Нет, это очень долго идет. нужно значит командование, штабы, виды боевых действий, ну, тому подобное, виды боевого обеспечения. Но реально, реально угроза оттуда нависает потенциальная. Почему? Потому что, во-первых, там леса, вот эта северная группировка, она будет ответственна за Курскую Курская, Белгородская и Брянская области, а там лес, да? Я вот когда в школе учился, у нас учительница украинского леса языка была, она говорит, что ты смотришь на меня я в Брянскому лесе, да, Вот, вот Брянский лес, <laughs> именно того времени мне там лес такой, что там можно в принципе просочиться и особо особо не, не, не заметит, какой сказ группируется. По всей видимости, по по разным данным там. Возможно, группировка сейчас уже создала где-то, ну, может быть, три полка, три батальона, но вот где-то уровень до 5-7-10 тысяч человек, то есть дивизия. Дивизия, там группировка есть. Но там сама по себе дивизия для оперативной составляющей, она решает, это тактический уровень. С какой целью они ее там собрали, именно ударной группировкой будет, или это группировка по защите госграницы, я сказать не могу, потому что в ближайшее время все, все покажет. Или это будет проводиться диверсионно-разведывательная деятельность, она, в принципе, постоянно проводится со стороны Сумская область, Черниговская, Харьковская, она все время проводится. И второе, если будет связано именно вхождение войск, ну, в принципе, у нас э, там э, определенные укрепрайоны районы есть, и там, скажем, э, войска прокрытия госграницы есть, могу выдать маленькую инсайт. Маленький инсайт. Он был неделю назад. Это произошло. Ну, на войне неделю это, в принципе, тоже считается, что нет. ну вот было срочно откомандированы неделю назад откомандированы офицеры с Министерства обороны для контроля создания укреплений на северной в северном операционной зоне. О чем я вот те на областях и говорил. То есть офицеры с Минобороны ездили и инспектировали, как построена как система войск, ну и тому подобное. То есть проводили инспекции. Поэтому э, наших наш генерал, это говорит о чем? Это говорит о том, что наш генеральный штаб владеет информацией, от, получаемой от разведорганов, органов. И для того, чтобы раз получили, значит, они проводят соответствующие мероприятия по обеспечению оборон, оборонной государственной границы. Еще раз говорю, оборонные. Есть защита, защита это защищает, охраняет, это программ войска, а обороняет это вооруженные силы или силы обороны. Следующая информация. Этой ночью, вот в ночь на 30 апреля, баллистические ракеты атаковали военный аэродром Джанкой. Известно про ранения оккупантов, как пишет Астра: на аэродроме были дислоцированы вертолетный полк 4-го командования военно-воздушных сил Российской Федерации, а также противовоздушная оборона и так далее, Олег Иванович что, какие преимущества мы получаем, получая вот новые пакеты помощи от Соединенных Штатов Америки, в первую очередь, если говорить про Атаканс? Ну, я, во-первых, я сторонник того, чтобы все операции проводить в комплексе. А, то есть вооруженные силы состоят из видов и родов. Так вот, если виды войск, конкретно сухопутные войска, все это, все, что проводится, должно проводиться все операции а именно все должны проводиться в, в рамках обеспечения именно сухопутной составляющей. Поэтому отдельные элементы, вот вы сказали, отдельные элементы. привели они к чему-то, не привели. Я, это, сейчас, я думаю, это не самое главное. Самое главное другое. Противник очень быстро учится, тем более вы, вы в системе противовоздушной обороны. Поэтому у нас, знаете, есть вот такое понятие «один шанс». Один, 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 шанс или один случай, когда вот есть соответствующая новая ракета, «Шторм Шедл», «Скальп», уже не научились противодействовать. Дело в том, что согласно системе по, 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 вероятности, то есть из 10 ракет 9 сбивает система ПВО, вот именно такие гранаты ракеты до звуковых. То есть каждая десятое только попадает. Это, это все системы ПВО так работают. Ну, а если, например, их тренировать, то получится, что они будут поставить больше своих установок и вообще ни одна ракета не, не дает. Поэтому я говорю, я сторонник того, что если проводится операция, она должна комплексы, направленные на решение каких-то задач. Ну, два-три вертолета там подбили. Но это как-то как-то приведет к тому, что мы территорию, которая оккупирована, освободим? Я, я делаю вывод, что не приведет. Приведет ли это к тому, что те вертолеты, которые наносят удары по нам, именно по сухопутным войскам, и по нашим сухопутным войскам, которые наносят удары, меньше будут применять? Да, это будет. Но с другой стороны, они, эти вертолеты, перенесут в другое место, а с другой стороны, они на, натренируются, и теперь другие удары по более не, оператив, не тактическим, а уже оперативным или стратегическим объектам, они научатся противодействовать. Поэтому, опять же, здесь больше надо и быть, больше гол, холодная голова должна быть, и трезвый, и твердый расчет чем информационная составляющая, которая, к большому сожалению, в нынешней войне стоит на первом месте. Вот, кстати, маленькая справка. Вот Российско-Украинская война, единственная война, вы вообще, которые были раньше войны, которая информационная составляющая стоит на первом месте. То есть во всех ключе военных учебниках будет написано, и в военных академиях будут преподавать, что есть такая особенность. Везде боевая составляющая, а у нас информационная. Но враг вовсю использует и ракетную составляющую. Мы видим, что происходит сейчас в Одессе, вот в эти дни, в эти минуты в Харькове. Мы знаем о пяти уже о пяти погибших в Одессе на момент записи интервью. Один погибший и несколько раненых в Харькове. Складывается ощущение, что враг хочет просто стереть с лица земли именно эти два города. Олег Владимирович, почему такая концентрация вражеских усилий, обстрелов, шахедов, калибры, кинжалы, все это летит, кабы, все это летит на Харьков и на Одессу. Я уже в, первом первых предложениях нашей передачи уже говорил, что они проводят классические воздушные операции. Это вот все в рамках входит вот той военной доктрины, конкретно связанный с введением войны в воздушном пространстве в ракеты воздух-земля или земля-земля. Значит, а какую цель ставит перед собой по Харькову? Это по Харькову делает делает так называемую пытается сделать без так называемую буферную зону почему Харьков вот, выбивает, оно, что если когда анализируешь, я же сам харьковчанин, я вижу, я вижу, сначала начали бить по энергетике, этим как, ну, объектам транспортной инфраструктуры, потом энергетики, потом генерации. Т. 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 Такое впечатление, что Харьков превращают как в остров. Остров такой делается. Но бьют именно почему по энергетике, для того, чтобы не было энергопостачания для предприятий для, ну, для предприятий, в том числе военно-промышленного комплекса. Вот это. А для населения само по себе пока, конечно, отключает, но не, еще не перебивает именно те линии, которые есть. Это я говорю по Харькову, это первое. И второе, выбивают, именно делают как остров. Дальше я как остров и делаю, пытается сделать буферную зону. По Одессе ситуация чуть-чуть другая. Там бьют, делают так, там больше связано и военное, и экономическое. Первое, экономическое разрушает полностью портовую инфраструктуру, порт. Потому что Украина это морское, морское государство. И если Украины не будет мы, связано вот с морем, ничего, то есть не будет перевалки морской, то в принципе Украина теряет свое геополитическое значение ну, и, и в том числе и связанные с, э, ну, с зерновыми культурами, ну, и, то, и металлом и тому подобное. Это экономическая составляющая. И военная, в принципе, бьют по тем местам, где сосредоточены предприятия или объекты, производящие вот беки, беки, так называемые бесэкипажные катера, которые отогнали Черноморский флот от в восточную часть Черного моря. Поэтому они вот решают вот эти задачи. Поэтому, ну, насколько я понимаю, может, еще какие-то есть. Но я пока, меш... сейчас сейчас... Да, других выводов я пока еще не прошу. Олег Иванович, вот в последнее время активизировался Лукашенко своими заявлениями, какими минимум заявлениями о том, что... Там, то с Литвы на Минск летят БПЛА, то, значит, белорусская оппозиция хочет захватить один из районов Беларуси. И все это делается, вот то, о чем мы говорили, в информационном пространстве. Именно на этом фронте он действует сейчас. Есть ли вероятность, что каким-то образом Беларусь может быть задействована Россией и на других фронтах? И в том числе там, использование белорусской армии или вновь белорусской территории как это было в 2022 году. Или ограничиться вот тем, что Лукашенко значит, сотрясает воздух, грозится то НАТО, то Европейскому Союзу, то на Украину. В общем, сугубо в публичной плоскости, не переходя к практике. Ну, в рамках союзного государства, их доктрины, Республика Беларусь, их войска и территория нацелены на Запад. То есть это выполняет ту же роль, что и Белорусский военный округ при бывшем Советском Союзе. В том числе там передислоцировали вооружение и разместили элементы оперативно-такийских ракет с головными частями, частями, с ядерными составляющими. Это все связано именно на Запад, на страны НАТО. Значит, сама граница, украинская-белорусская граница, она является холодной. Слава Богу, что она такая есть. Почему? Потому что э, те, э, те, отдельные, те депутаты, которые это сделали, они, игру еще раз говорю, они достойны э, боевых, боевого ордена для того, чтобы они это, не, не стала эта граница горячей. То есть в настоящее время, вот на сегодняшний день, пока ситуация такая. А то, что э, президент Лукашенко вот, вот это все говорит, да, это является информационной составляющей политику что? Задача политика это что-то сказать, чтобы на нее обратили внимание, какие-то месседжи давать, нарративы и тому подобное. Он это, он это прекрасно все делает, он это умеет. Поэтому всегда надо смотреть не на, то есть слушать, что он говорит, но самое главное, что он делает. Потому что, знаете, политик говорит одно, думает другое, делает третье. Поэтому мы, наша задача именно если брать сектор обороны и безопасности, а также разведывательную составляющую, наша задача, что делается, что делается, именно есть ли угрозы со стороны территории Республики Беларусь на территории Украины или нет. Вот я, вывод мой такой. Спасибо большое. Так, о чем говорят еще? Вот в Литве, в частности, и в Эстонии президент Литвы и премьер-министр поддержали идею возвращения в Украину своих мужчин призывного возраста, проживающих за границей. А вот у Министерства внутренних дел Эстонии нет плана, нет плана принудительной репатриации на территории Украины и ее граждан, которые законно проживают в Эстонии, избежали из-за войны. Это касается и мужчин призывного возраста, которые на родине могут быть мобилизованы. Эта тема сейчас широко обсуждается, особенно после вот прекращения консульских услуг за границей для мужчин 18-60 лет. И вот вопрос возможного или невозможного возвращения мужчин-украинцев из-за границы в Украину посредством поддержки правительств тех или иных стран – сейчас в дискуссии. Это принято решение должно быть на уровне Европейского Союза, так говорят, в отдельных странах ЕС. Олег Иванович, как думаете, как вы видите, как будет развиваться ситуация вот на этом направлении? Ну, дело в том, что тогда по паспорта, которые нам давали без виз, так что это уже Назад всех возвращает. Поэтому, еще раз, я, тут политическая составляющая, я больше смотрю на военную составляющую. Я всегда сторонник того, что, вот, представьте, командир находится на линии боевого соприкосновения. У него есть соответствующий, ну, не комплект, всегда есть не комплект, штатная численность. А к нему приходит, ну, мобилизационный контингент. Извините за такое слово тут оно не человеческий капитал, не люди. Я говорю, мобилизационный контингент, так циничный, я говорю. И это те люди, которые, те граждане Украины, которые ну, не, не, добровольно пошли защищать свою батьковщину. Какой без мотивационной составляющей. А морально-боевой дух, боевой дух именно, боевой дух это материальное такое. Как говорил Анапарт, Наполеон морально в материальному относится три к одному, то есть эти высокие боевой дух у человека он, подразделение, оно равно три, одно он противодействует трем, то есть одна рота может противодействовать батальону. А если низкий боевой дух, вот командиру пришли отказники, уклонисты, ну, ну, пришли, пришли, воевать, то есть выполнять задачу особо то и не хотят поэтому я представляю что сейчас думают командиры на местах то есть командиры на местах которые на линии боевых союзных ну или какой какой и придет им мобилиционный контингент поэтому я так это не задача надо решать в другом плане задача решается в идеологическом плане в идеологическом именно о том что мы с вами говорили говорили с самого начала информационном плане поэтому Військово-потроточного хования в нашей стране запущено, то есть запущено и не запущено, что оно начато, оно вообще никто не занимается этим. А большому сожалению, а хотя Минобороны, как курирующий, как орган, отвечающий, как центральный орган исполнительного власти, отвечающий за это, этим особо-то и не занимается. Он даже и не знает, что это такое. Поэтому, может быть, заняться с этим, этим первым вопросом. И второе личный пример. Без личного примера со стороны власти, со стороны народных депутатов. И ничего в этом плане решить не удастся. Олег Иванович, по ситуации на юге, что в Херсонской области на этом направлении в данные минуты и чего стоит ожидать? Ну, дело в том, что вот есть разные стратегии. Я вот сейчас смотрю, вот просто я анализирую, какая стратегия была у генерала Залужного, у генерала Сырского. У генерала Сырского я вот не очень понимал, для чего, ну, размышляю, для чего там крынки нужны, зачем она нужна реально, это же не выполняет никакой роли. То есть оно не, даже тактическую роль вообще не выполняет. Там и гибель личного состава, там не очень неудобно, а если разобраться, это в тактическом плане. А если разобраться в стратегическом, в принципе, есть, в этом есть глубокий смысл. Что это означает? Это растя, растягивание как можно больше линии фронта. А к чему это приводит? Это приводит к тому, что противник не может сосредоточить свои войска на каком-то конкретном направлении для того, чтобы ударить и провести прорыв, потом из тактического, оперативно-тактического Помните, я оперативно-тактическое говорил, вы по на и Новокалиновке. А само по себе, вот если брать Южный фронт, начиная от рынок, а сейчас еще дальше, там вот возле Николаева, там вот такой, там противник сначала у него было в начале года два, соедин... два объединения, то есть у них по 50 тысяч, там около 80 тысяч там стояло. Сейчас они вот этих объединили две в одно, и получилось у них там 50 60-70 тысяч находится личного состава, кстати, боеготовый, с вооружением, но они ведут бои местного значения. То есть их сдерживают там, и, не, и а они бы с удовольствием бы перебросили, например, на Часовьяр, на Очеретина, ну, как в качестве резервов, оператив, они могут, потому что в любой момент наша сторона может нанести удар. Поэтому это есть такая задача стратегическая, как Придерживание, заставлять противника сдерживать э, свои основные резервы. Поэтому в этом есть глубокий агростратегический замысел. Ну, вот, пока, по, по крайней мере, так отвечу на ваш вопрос. Uh -huh. И еще один вопрос. Наверняка вы видели в российском значит, Министерстве обороны скандал, задержание. Зам. Шойгу Тимур Иванов задержан, отправлен в СИЗО в Лефортово на два месяца по обвинению в коррупции а не на камеру говорят, а может быть даже и госизмена. Ну, сама статья меня волнует меньше. Меня волнует, что вы думаете, Украине на руку вот эти вот волнения, перетрубации, перестановки, задержания в российском а, Минобороны? Тут ведь в зависимости, какая цель была поставлена. Просто так и там ничего не бывает. Или, естественно, Путин об этом знал, ему доложили, Министру обороны и проинформировали, как они доложили, а Шойгу проинформировали. Да? И с учетом того, что раз была дана санкция, решаются какие-то политические задачи. А сейчас вот инаугурация. Да? В ближайшее время, в мае месяце, инаугурация, правильно? Будет раз инаугурация, естественно, будет новое правительство, и что там придет? Если, вот вы меня спрашиваете, что для этого для Украины, значит? с учетом того, что сейчас Шойгу, он создал министерство, то есть руководители министерства, там боевых генералов, там генералов нет. Там больше не паркетные, больше гражданские лица, гражданские. А если, если это направлено на то, чтобы заменить паркетных генералов, вот как Шойгу, он говорит, в армии никогда не слушал, то же самое Иванов в армии никогда не То есть это, ну, как воинское звание присвоили, сразу же генерал армии, вот раз – вот повезло. Генерала, даже солдат не было, и сразу генерал армии. А если это сделано для того, чтобы убрать и поменять на уже боевых генералов, типа Суровикина, говорю, типа Суровикина, типа там, Теплинского, типа там, кто там еще вот этот, направили его в Сирию, он был командующим 58-й армии. То есть это те, которые, это такие ястребы, которые мало не покажутся, это реальные ястребы. Поэтому если это сделано для того, для Украины это будет э, не очень. Если это идет борьба башен, как вот говорят, башни между собой, там за ресурс, 11 триллионов у этого э, чиновника было, я ж не говорю, он, генерал, он не генерал, он чиновник обыкновенный. 11 триллионов рублей у него в, в обороте. Вот. Представляете, за какие ресурсы? Если за эти ресурсы идет война, то в принципе нам нормально, пусть они там и дерутся между собой, там, то деньги не пойдут, не пойдут на, на постройку квартир для, для их, для их тех, кто участвует в войне. Для погибших, правильно? Что не пойдет что-то казармы не построить. Да, для нас это, в принципе, если идет борьба между денежными потоками. А если это борьба, то, что я сказал в первом предложении, то это считаю не очень будет хорошо для нас. Угу. Олег Иванович, буду благодарить вас.